Всем привет, с вами Спектр Эрик, и мы продолжаем проходить Xenoblade Chronicles 2. И время погрузиться внутрь Титана. Где-то там внутри нас ждет третий меч, за которым мы очень усердно направляемся. Поэтому не будем терять ни минуты и сразу же пойдем за ним. Ведь пока мы его не найдем, мы не сможем спасти Пайру. Ведь это же конечная цель нынешней миссии. Джо Мак, what are you smiling for? Sorry, my lady. I've been feeling a little dizzy. Котику что-то нехорошо стало. You too, Lady Bridget. И Бриджит. Yes, for a little while now. Though I'm still capable. С Блейдами происходит что-то странное. Hey, same here. What's up with this place? It's kind of creepy. What is going on here? I feared as much. Gramps, you knew this would happen. The tales say that Spirit Crucible Elpis saps the strength of blades. It's one of the reasons why none have ever returned. Это место само влияет как-то на блейды и высасывает из них силу. That may be cause of problems. Like that time in the Tantalese Palace. That not only thing. Glowing particles in air. They absorb ether. That is source of life. Светящиеся частицы в воздухе, они всасывают в себя эфир. The power you do have is being absorbed. Well, that's jolly tragic. И получается, что вся сила, передаваемая по эфирным каналам, ослабляется. Получается, только одна Поппи может здесь находиться спокойно, потому что она-то не эфиром пользуется, у нее внутренний двигатель. А не из воздуха она его берет. Так что, возможно, у нас будут некие проблемы в будущем. И, вероятно, чем глубже мы будем опускаться, тем больше блейды будут слабеть. Вот как эти животные здесь живут? Интересно. То есть мы были внутри запечатанного прохода, yes. А они тут такие все спокойно тусят. Proceed with caution. Once we enter, the blades will be sapped of most of their power. If they run out of energy, they might be forced to return to their course. Если блейды совсем ослабеют, то они вернутся в состояние ядра, и в этот раз больше не смогут заново быть пробужденными. You know very well why, don't you? If I'm staying, you ought to stay. I'll be fine. When am I ever not? If you're going, I'm ordering you to stay here. Зик очень не хочет, чтобы Пандория подвергалась опасности. I'm going with you. We made a promise, didn't we? Don't you dare say you've forgotten. I go where you go. End of story. Она весьма упрямая, мадам. I'm fine. We can't give up now we've come this far. Don't. I know what you're gonna say. Драмарх переживает за нее. I don't know what's in there. But apart from Tora and Poppy, we're all going to find our abilities severely weakened. Be careful, Rex. Yes. Healing arts are going to be less effective too. А, хил здесь тоже будет работать меньше. Yeah, I get that. Tora, Poppy, we'll need you on the front line. You got it, Rex. Rex. Poppy is artificial blade, so request is very extremely not a problem. Technology save the day. Three cheers for Nopon Know-How. Where are Poppy's cheers? Thanks, guys. Поппи очень воодушевлен, что его искусственный блейд и технологии сейчас, получается, основной линией защиты становятся. Поппи и Тора в полной мере... Okay. Да нет, отвали от нас. Мы не будем с тобой драться, нет. О, это, получается, позвоночник. Мы реально бежим по его позвоночнику чужому.
как-то неспокойно от этой мысли становится. In my experience. Набрали всякого барахлишка и продолжаем углубляться. Are you all right? Never better. I'm right as rain. Ей очень неспокойно от этого. The thicker these particles get, you can still turn back. Thanks. Your concern is touching. Worry about yourself, yeah? I can look after her. Зик присмотрит за ней. You don't look so good yourself. Is something wrong? Huh? Oh, yeah. I didn't think it was worth mentioning, but... О, у Зика в груди кусок ядра. I told you about the time I almost bloody died. Он... Right. Пандория отдала ему кусок своего сердца. Он точно такой же, как My Рекс. Zeke. Not Ничего like this. Себе. Not here. Not far now. Just a little further. You can do it. Just... Leave me. Go on without me. No! If you die, I'll turn back into a core crystal. I don't want to forget everything. Bandy, I'm sorry. I hope your next drive is better than me. I don't want another driver. You're good enough. Бедняжка, она же ничего при этом даже сделать не может. Не может его спасти. Но она явно очень старается. Тот факт, что она не вернулась, он еще жив. Еще есть шанс, что... Амальтус. Вот как они встретились. I don't want to be a bandit's blade. But I guess I won't remember anyway. Prince. Prince? Она все еще помнит о нем. Fear not. He's going to be fine. Амальтус спас его. You... Забрав you saved him? Часть ядра. The fact that you're alive is proof of that, is it not? I had to transplant part of your core crystal into his heart. His wounds were grave. It was the only единственный способ его спасти, спасти их обоих. I'm sorry. It's all my fault. Actually, I'm glad. What? Why? Knowing that a part of me is keeping you alive, I don't know, it's just nice. Pandy. What is it? Oh. Вероятность того, что в этот момент он ей сказал «я люблю тебя». They do that in Indol.
I guess you and I are more alike than you thought, chum. Though mine was just a surgical procedure. You make it sound so simple. I'm still trying to wrap my head around it. You know, the people of Indol can trace their roots back to Judicium. Judicium? The creators of that Titan weapon thing from Temperantia? Yeah, them. They carried out experiments, fusing blade and human cells, creating flesh eaters. So, those practices persist in Indol? Hey, so they took advantage of blade regeneration and patched me up with Pandy's core crystal, right? Since I have part of her core in me, I'm a flesh, no, a blade eater or something. Зик получается пожиратель блейда, блейд-итер. That's right. That's gotta be why this place is getting to you too. It's all good. Получается, и Зик, и Панди подвержены этому окружающей среде. И Ния с Драмархом, получается, и Рекс. Одна Морок спокойная. Одноморок, получается, ослабевает, но при этом сама по себе чувствует себя нормально. Ну и Тори вообще все ни по чем. It's a new day, everyone. Buckle up. It's a new day. То есть мы опускаемся все ниже и ниже внутрь Титана. И живности здесь предостаточно, я хочу сказать. Что даже удивительно. Ауч. Это не долетучая мышь до нас докопалась. Придется с ней подраться, раз уж так сложилось. С этой штукой мы разобрали, даже какой-то интересный чип подобрали. Так, а что там по чипам? О, у нас много чего тут уже поднакопилось. О, мы можем увеличить силу на 50. Интересно. Так. Тебе тоже давай повысим атаку. Так. Тут. Нет, тут уже все неинтересно. Хорошо. Оп, перепрыгнули. Скорее бы уже была возможность вернуть Митру с Пайрой. Без них как-то совершенно неуютно. Как будто, ну, по сути, так и есть. Команда неполноценна. Ой, отвали. Жучина какая-то невнятная. А. Тут уже много. Ух, ой-ой-ой. Блин, а что там куда-то пришли не туда, мне кажется. Нет, а там это... О, ядро Айганена готово. А его может любой покрутить? А, нет. Это ядро только Морок может покрутить. Хорошо. Вообще, да, было бы странно, что имперский блейд... Там, на, забирай, пожалуйста, мне не жалко.
пусть добавится коллекцию, нам не жалко. Огонь и вода. Иджин. Два королевских блейда. Но он все еще выглядит просто как чуть-чуть проапгрейженный болванчик. Не знаю, можно было как-то и поинтереснее ему дизайн сделать, вот честное слово. Ну давай залепим его сюда. Че, жалко что ли? Он прыгает. Прыгать умеет. Ладно. Come out, come out. Here, fishy, fishy. Лестница. По камням забрались, хорошо. А, то есть вот теперь мы снова в правильном направлении движемся, ладно. What have we here? Here, fishy, fishy. Много рыбы. О, мы тут же каким-то образом его древнюю мудрость прокачали. Ладно. Надо было собирать рыбу для этого. Ясный поворот. Уи. Мы вот такие прям приехали. Прям в огонь. Удобно, только откуда здесь взялся огонь и кто его развел? My lady. For the last time, I'm fine. Why don't you just worry about yourself? But you got out my chalet over there. You just put it right up there. Hmm? And here I am. Oh. Dromach. I'm gonna put myself to the test. Right here. I've decided. Не держится из последних сил. Не хочет сдаваться. Не, молодец, будь крупнее. This mist makes me feel like I'm swimming through the cloud sea. This mist is produced when a fossilized Titan body reacts with the atmosphere. It's why it's so hard to breathe down here. Nia? What now? Are you in pain? I'm struggling to breathe like everyone else. And I'm a little dizzy. Она так что не хочет признаваться. Oh, right. У нее есть какие-то проблемы. When that happens, it's best to just try and empty your head of all thoughts. What? It's an old salvager trick. When you swim down deep, it feels like your head's gonna implode. You just go with it, don't fight it. Then you stop noticing the pressure. Why not give it a go? Empty my head, eh? You mean I have to start acting as daft as you? Tall order? Hey, that's not very nice. Everyone! Over here! Tora, think this way, lead down! Тора, тут больше нет других проходов, о чем ты? It certainly doesn't look like a natural formation. Maybe it was grave robbers. There's not too much worth stealing round here. Well, как они могли бы попасть сюда внутрь, если там... Хотя, с другой стороны, если любой лифирианец сможет открыть проход. В принципе, сюда действительно могли какие-то люди попасть. Then they found out about the sunken ship and went to Argentia. Джинс компании здесь могли быть. Then there won't be anything left to find, will there? Sheesh. Well, if that was the case, then you'd expect them to already have the third sword. But they clearly don't have it. No, I do not think Adam would let the sword be so easily found. No point in worrying. Let's just press on. Продолжает спускаться, даже несмотря на тяжелый воздух.
Great work. Так, кто-то у нас вернулся с задания. I'll take the support role. Так, а ура, мы все сделали. Count me in. No job's too big or too small. Ну, пусть вдвоем сходят. Это мне жалко, что ли. На полчасика сам себя займу чем-нибудь. Нам надо продолжать двигаться в этом злосчастном месте. Довольно-таки тревожном. Выглядящем весьма агрессивным. Нет, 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 нет. Я не хочу ни с кем из вас драться. Вот это вообще цветочки выкапываем. Под обстрелом от летучей мыши. Пусть догоняет нас, если хочет. Мы не будем ввязываться в конфронтацию. Нам это невыгодно. Наша задача спокойно добежать и добраться до места, где хранится третий меч. Да, ничего. Оу. Блин, мы свалились обратно туда же. Черт возьми. Вот сундук. Вот это сейчас обидно было, мы так высоко поднялись, теперь надо идти обратно. Снова наверх. Так, проход, да, вот проход был. А, или это что-то, какой-то другой проход. Вот я потерялся в направлениях, или мы не туда же свалились. Сейчас, так, куда мы здесь... Залезем, вылезем. Заползли просто вечность. Так, нет. А, вон туда нам надо. Там, где костерок. Правильно? Какие овощи ты в этих коконах выкопала? Как ты это вообще могла сделать? Копи, у меня к тебе очень много вопросов. Вот к этому цветочку вопросов у меня нет, пожалуй. Так. Эй, отвали. Не, вот, вроде правильно движемся. О, высоко. Там проход. Будет обидно, если мы сейчас бежим в обратную сторону. Блин, а мы реально прибежали в обратную сторону. Черт. Вот мы же вот тогда здесь бежали. Вот эта летучая мышь до нас докопалась. Блин, бесишь меня, умри. Пожалуйста. Вот к вопросу о вертикальных локациях, в которых, блин, потеряться как нефиг делать. Ice break! Power spike! Break your heart and retreat!
Why not? Hold forever! A scout! Why not? Good timing, Master Pot! Еще раз, мы вот здесь такие поднимаемся. Поднимаемся. Вот, а наверное где-то здесь этот мост и рухнул, наверное. В любом случае мы такие идем дальше. Идем, идем. И куда мы придем? Наверное, да, нам сюда. Я надеюсь, по крайней мере. Да нет, мы не будем с тобой драться, отвали. И вы отвалите. Мы просто идем мимо, нет. Вы нас не видели, мы вас не тронули. Нам вон к тому фонарю. Будем считать это указателем, который ведет нас. Так, гусеница, отвали. Ты отвали. И вы тоже все отвалите. Мы тут вообще-то взрослыми делами занимаемся. Не смей умирать, Рекс. Я не хочу весь этот путь проделывать заново. Пожалуйста. Так. Не, смотрите, у нас все получилось. Хорошо. Мы определенно уже вот по прямому пути относительно спускаемся прямиком вниз. Счетчик, да, тоже уменьшается. Явно правильная дорога была, по крайней мере. Рекс, we've come a long way. I think it's time for a break. Морок не хочет сваливать все на нее. Hold your horses. There's a long way to go yet. Сама предложила, что надо немного отдохнуть. Очень благородно с ее стороны. Come rest your head on my lap if you like. Why don't you rest your head in your ass? I'm sorry, everyone. I had no idea. А почему тогда Рексу не становится плохо? I understand. В нем же тоже кусок Блейда. Now is good time to cool drive furnace. Aye aye, Master Pawn. Я остудилась, в итоге пору там пору не ошпарила. Emergency air. It might help. Oh, thanks. Oh, not like that. You have to hold your nose and then inhale really deeply. Now stretch out. And puff out your chest. Is this another of your salvager tricks? Go on, just try it. Whoa, that really did the trick. Right? When I was starting out, this was one of the first things the other salvagers taught me. Even though they acted like my parents, they never really taught me anything worthwhile. I did manage to pick up a couple of useful tricks, though. Parents. My dad was real enough, but I can't say he really taught me anything either. He was a well-known lord in Gormot, a real big cheese. He made me study hard. But it was all how to be a proper lady, which решила поделиться. Nothing is doing me any good now. Just useless shite. You were some kind of high society princess. I can't picture it. Shattered you. I hated studying.
But, looking back, those were the happiest times of my life. There was my da, and my big sis, the three of us. You had a sister? Еще была старшая сестра. She was very frail. Она была очень хрупкой, часто болела. Не провела много времени у ее постели. Доктора отовсюду пытались помочь. After that point, my memories aren't so happy. Nia. И отец потратил все деньги, исследуя лекарства, и перестал быть лордом. После этого они, по сути, стали бомжами, которые перемещались туда-сюда. Потом ее сестра умерла. Anyway, I'm sorry for talking your ear off. Thanks for the salvager trick. It really worked. Sneaky git. If you had this all along, why did you hold out on me? I feel much better. Shall we go, Rex? Я набралась сил, готова двигаться дальше. Возможно, немного облегчить душу. И дало ей энергия. В любом случае... Наше путешествие продолжается. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, нам надо спуститься вниз. Но при этом нам надо спуститься... Ой. Вот это вот обязательная история. Блин, нас вырубило. Прям в полете, офига. Так вот. Наша цель спуститься, видимо, вот туда, в самый низ. Сделать это надо аккуратно. Потому что по очевидным причинам просто спрыгнуть мы не можем. Имеется в виду, как минимум, в самый низ. Туда и дальше. Вот, нам надо туда. Вероятно, имеет смысл вон на ту платформу, где гриб ходит этот. И оттуда уже... Okay, бля, ты нас нашла. Отвали. Ой. Какая-то жучина. Серьезно, опять нас убила? А как она это делает? Она же, по сути, наша ровесница, или мы так себя изматываем падениями? Происходит. Ладно. Так, в этот раз мы не дадим себя в обиду. А, ну если она дамажит на 2500, а у нас... По сути, на пол хп. В принципе, вполне закономерно. Чё по хилу не? Ой, нифига. Гаденыш вырубил нас. Если он второй раз так сделает, то у нас уже не хватит возможности откатиться. Надо... Нет, нет. Ния, чё по хилам? Ния, пора. Да собака! Вот же ж мразь. Кто бы мог подумать.
time, I swear. Be wary not to push yourself too hard. Я не знаю, чего нам не хватает. По идее, ну, наверное, вот это вот его ядовитое дыхание, оно слишком пробивающее. Ладно, давайте попробуем вот так вот в обход пойти. Может, так будет или проще, или безопаснее. Тора, чем ты там опять занимаешься? Или вообще никак? Так, мы можем вот сюда спрыгнуть, хорошо. По сути, да, мы обошли логово этой твари смердящей. Это барьер. Мы таких барьеров еще не видели. Мы его можем открыть? Древняя мудрость есть, а идти тьмы у нас нет. Ну, ой. Блин, он нас нашел опять. Шел вон. Шел вон. Уи, это наша последняя надежда, что сейчас прокатит. Нет, не прокатило, мы, естественно, умерли. Блин, а в ту сторону надо было прыгнуть, и это бы как-то стригернуло эту катсцену. В любом случае, блин, если бы он нас не догнал, было бы значительно проще. Ладно, сейчас попробуем повторить весь этот путь. А в бойс придем к каким-нибудь интересным заключениям. Так, тут вот змеюка, у которой тоже какие-то явно с нами проблемы. Да, блин, тут у них у всех проблемы с нами. Спустя 100 тысяч миллионов часов мы наконец-таки это сделали. Фух, все, наконец-то мы добрались сюда. Серьезно, мы там попробовали столько вариантов. И прыгали, и падали, и дрались. И наконец, прыгая по платформе, мы наконец нашли проход, когда случилось. Ну что же нам теперь делать дальше? Морг думает, что только продираясь силой можно. Roger, Roger. Whoa, stop, stop, stop! You want to bring the whole cave down on top of us? Зик тоже прав, что грубая сила может всю пещеру обрушить. That wasn't funny. Тора похож на кота. Только в защитной стойке, мне у кота взгляд такой же. О, кристалл Рекса внезапно среагировал с этими штуками и открыл проход. Какой неожиданный поворот сюжета. Does this also have something to do with your connection to the Aegis? No idea. Получается, не будь. No footprints. We're the first people here. Не будь у Рекса кристалла Эгиды. Они бы все, они бы до сюда дошли, и все, это было бы тупик, как бы они, интересно, потом выбирались отсюда. Адам неплохо так все это продумал и замаскировал. И мы продолжаем углубляться. And arrived. Finally, we're here. Дурацкая эта пещера, конечно. Куда нам дальше? Куда? We. What have we here? Flora heals an aching soul. Потихонечку дальше будем пылесосить. И пещерные цветочки. Нет, нет. Нас тут нет, нас тут никто не видит. Мы просто идем мимо. Идите все нафиг. И вы нас не видите. Вы, я сказал, вы нас не видите. Сидела какая-то большая тварина. Я надеюсь, вот благодаря вот этому залазу мы сейчас сможем ее обойти. We did what we were told to. All friends re-
docked safely! Ой. Сюда? Вот сюда. Сходили, все сделали, молодцы какие. Count me in. I'll do it. Пусть птица с Готфри пообедает. Let us face the day with a renewed vigor. Вот такие хоба, и получилось все. Fire, guide me. Или не получилось. Так, а что нам нужно, получается? Fire, еще один огонь и 4 воздуха. Где нам это все взять? Так, Рекс, что у тебя есть? У тебя есть огонь. I made the A-team. Score! Так, у вас... I'll work my ass off to meet your expectations. Мы все пройти не сможем. Так, воздух все. Три надо. Бриджит, Рекс и не, да. Теперь с воздухом. У вас тут есть воздух, у вас тут воздуха нету. Ты. Да, воздух есть. Раз и два. Два воздуха. Ну, у тебя тоже все пусто. Так, не, чё по воздуху? Вы хотите мне сказать, что у нее Бориас это единственный воздушный блейд? Чего? Тык. Урок он тоже один. Они все у меня. I'm sure it'll work out great. Awesome. Так, нам одного воздуха не хватает. А, ну в принципе мы можем мозгами же тоже убрать. Блин, я надеюсь, мы не зря это все делаем сейчас. И там хотя бы есть проход. Бум. Кажись, есть. Ладно. Все, можно тогда теперь обратно всех поставить. Ты просто уйди. Не я так, Бориас. Ора вернулась, тут все ок. А, этим пофиг, пусть кто есть, тот есть. Только пространство, сейчас кто-нибудь вылезет еще. Нехороший. Или спрыгнет. И не зря вход был паутиной заделан, какой-нибудь паук, который это вот все наплел. А, собственно, и вот и они. Да, боже! Страшно, страшно, очень страшно. Ой, кто-то еще и не один. Боже мой. Нам придется с ними реально подраться. И вот с этим... В условиях ограниченных ресурсов это прям серьезный бой нас ждет. Не, нам надо, чтобы ты меня выхиливала. Большой паук это вот... О. Ладно бы это был один, но тут же два огромных паука.
И мы пока деремся и то мелким. Не померла. Пустите, пустите, простите. Так, нежива. Не, родная, надо много хила. Нехорошо, нехорошо. Так, хил есть, хил идет, хорошо. О, мы можем благодаря Торе максимум до второго этапа дойти. Потому что у нас не прокачивается выше первого захода. Нам просто приходится ее оттыкать до посинения. Ауч. Чего по хилам? Ну нет. Никаких умирать. Так, ладно. Пока живем. Ну ладно, мы почти одну завалили, а там еще вторая огромная паучиха. Это, конечно, блин, проблема. Бака. Больно. Не! Да, крути свою штуку. Так, мы убили одну мразь. А теперь, собственно, осталась проблема разобраться с большой мразью. Которая не пропускает нас вперед. Интересно, это Адам так хитро придумал, что она будет естественным защитником? Или просто так неудачно сложилось, что эти пауки тут внезапно облюбовали единственный проход к мечу. В любом случае, ничего хорошего нам не светит. Ой, эта битва просто без преувеличения длится вечность. Если вы посмотрите на таймер слева, мы с ним деремся уже 22 минуты. Он уже дважды призывал себе помощников маленьких паучков, которые тоже были там 47-48 уровня и занимали кучу времени. Но наконец-то время его убийства приближается. Это было очень долго. Из-за того, что мы не можем толком ничего себе не прокачать, мы вынуждены бить его одними первыми уровнями способностей. Иногда Тора мог второй добавить, но толку-то об этом. Естественно, никакого ни одного шара на него повесить нельзя было. И цепная атака была опасна, потому что он тут же мог нас вырубить. Причем это было ужасно. Так, опять два огня надо. Что ж такое там?
Так. Огонь-то у тебя есть? Нет. А вот у тебя есть. Но у тебя воздух тоже нельзя. А, так, один огонь мы можем взять отсюда. You can count on me. Ну и ладно. Для того, чтобы сжечь, сделаем вот так. Ждите. Замечательно. Экс, возвращаем обратно Керон, тебя убираем. Кстати, об этом. О. Nice one. Мы можем еще стать чуточку сильнее. That takes care of that. Piece of cake. Time for a break. Так вот сделаем. Ну что ж, мы потратили кучу времени на то, чтобы сюда пробиться. И пробиваться будем дальше уже в следующей серии. Спасибо, что вы были со мной. Надеюсь, увидимся когда-нибудь в ближайшее время. Пока-пока.